друзья, это весь наш корм. Долг мы заплатили всего 200 тысяч. Корма нет. Ребята, та же проблема опять у нас. Ребят, как их кормить? Вот скажите, пожалуйста, как их накормить? Посмотрите, что творится. Ну вот, понимаете, нам дали помощь. Вот еще есть два ящика смешанных. Вместе с кошачьим. Вот. Есть два ящика. Вот и вот. Дальше помощь у нас только тряпки. Есть еще два мешка педигри. И есть немножко тот корм, который нам подарили от Комбо. Вот это все, что у нас осталось. Это пеленки, это памперсы. Дальше идут пеленки, памперсы, игрушки. Ребят, корма у нас нет. Мы продержимся еще только 2 дня. Мы продержимся еще только 2 дня. Друзья, пожалуйста. Извините, горло болит. Пытаюсь говорить громко, но не получается. Ребята, я вас очень прошу. Пожалуйста, нам очень нужна ваша помощь. Помогите нам накормить животных и погасить долг после пожара. Друзья, я показала вам, что у нас нет корма. Но, мои хорошие, я так вам благодарна за то, что у нас сегодня есть даже эти 2 мешка. Без вас у нас бы не было ни игрушек, ни подгузников, ни пеленок, ни корма. Ребят, я очень вам всем благодарна за малейшую помощь. Я благодарю вас всем сердцем, всей моей лохматой душой. Спасибо вам, люди. Спасибо вам. Мне 60. 60 лет. Кто-то может сказать, ну, чокнутая старушка. Только, ребят, я не ощущаю себя старухой. Душа поет. Понимаете, просто поет. Иногда весело, иногда грустно. Когда бывает очень тяжело, тогда я редко плачу. Ночь проходит, а я у порога, словно тополь у края села. Милый, где ты? Какая дорога? Так далеко тебя увела. Милый, где ты? Какая дорога? Так далеко тебя увела. Что ж ты писем мне больше не пишешь? Или ты позабыл про меня? Или ты, засыпая, не слышишь, как тоскую вдали без тебя? Или ты, засыпая, не слышишь, как тоскую вдали без тебя? Может быть, ты полюбишь другую, может быть, ты вернешься ко мне. Все же знай, дорогой мой любимый, я тоскую вдали по тебе. Все же знай, дорогой мой любимый, я тоскую вдали по тебе. Ночь проходит, а я у порога, словно тополь у края села. Милый, где ты? Какая дорога? Так далеко нас вдруг развела. Милый, где ты? Какая дорога? Так далеко нас вдруг развела.
Присоединяйтесь к нам. Присоединяйтесь, мои хорошие. В лохматой душе тепла хватит на всех. И любви тоже. Присоединяйтесь к нам. Ребята, друзья, девочки, мальчики. Неважно, сколько вам лет. Присоединяйтесь к нам.